Привет, друзья! Предлагаю вашему вниманию домашний сироп из черной редьки с медом от кашля. Берем плод черной редьки, тщательно моем, срезаем верхушку, она же будет являться крышечкой. Далее в самой редьке мы ложкой и острым ножичком выгребаем всю мякоть. Образуется такая, знаете, как вот кастрюлька, котелочек, и сюда в этот котелочек мы ложим 1 чайную ложечку меда и оставляем на ночь. Вот так вот закрываем крышечку, подставляем тарелочку, потому что иногда сиропа слишком много получается и он выливается. И все, утром здесь появляется микстура, сиропчик. Вот этот сиропчик, он и является лечебным. Мы его принимаем по 1 столовой ложечке 3 раза в день перед едой. Маленьким деткам можно этот сиропчик давать по 1 капельке, тоже 3 раза в день перед едой, доводя каждый день до 1 чайной ложечки. Вот такая микстурка доступная. Будьте все здоровы. Осенний период, профилактика.